Это видео не будет на польском. Чем вот отличается польская семья от нашей семьи? Были у Магды дома, вот так вот постоянно куча внимания. 20 минут до дома, до деревни час. А мы точно за 20 минут дойдем? Я очень боялась, переживала. Почти со всеми братьями и сестрами перезнакомились. У старшего брата даже есть жена из Беларуси. Чупироделка, Чупикс, Чупимен. Ну, мы давно планировали его постричь. Cześć, kochani! Честь! Это видео не будет на польском. Мы немножко в прошлом Да. видео Поговорили. поиспользовали. Да. Были в прошлом видео, мы в Торуне. Вы И уже не только, видели. ну, Да. показали только Торунь. Мгм. Остальное все думали еще поснимаем, но так вышло, что не поснимали. Но был классный супер. уикенд. Да. Был классный уикенд, мы были у Магды дома. Магда нас очень любезно пригласила к себе, мы очень любезно согласились. Во-первых, ну, нам было, конечно, интересно узнать, как Магда жила, где она ходила в школу, да. Да. Да, вообще интересно, как бы ее судьба, жизнь. И мы съездили. Так, подождите. Он сам залез. Так ты умеешь сам собирать? Подожди, сейчас он оперлся в мою ногу. Как вы понимаете, без этого пирожочка Лохматый. лохматого, вот без этого пирожочка невозможно снимать видео. Он так хотел попасть на руки. Очень здорово, все было классно. Ездили мы с Чубайсом. Он потом Естественно. спал 2 дня. После стресса Ну да. такого. Вот знаете, что я хотела отметить вот про польскую семью? И чем вот отличается польская семья от нашей семьи? Только языком. Ничего. Ничего вообще. Такие гостеприимные. Вообще, они нас кормили каждый час. Я понимаю, что мы можем проголодаться все-таки. Они нас много кормили, все время беспокоились о нас. Ну, я не знаю, это вот то же самое, как будто я приехала к себе домой, да, или вот, ну, к нам домой, я имею в виду, ко мне или к Саше. И вот то же самое бы о нас заботились родители, да. Вот так вот постоянно куча внимания, куча заботы. Это было то же самое, только Ну, что да. на другом языке. Плюс мы говорили. у них 6 детей в семье. Ну, они привычно заботятся. Там. Мгм. Плюс, как сами родители сказали, что им тоже привычно, что постоянно кто-то там, Приезжают в гости. какие-то друзья, там, их детей ночуют, поэтому мы тоже не были Мгм. там, сюрпризом для них. Вот, и вообще у них там такой огромный дом, да, ну, 6 детей, очень огромный, такой двухэтажный. Прикольно, что там еще много животных. Очень. Но... 3 собаки, 4. Даже сам 6. Да, но 2 мы там Да. далеко, они загорожены были, Чупи а там 4 вообще сошел с в ума. контакте Ну. с Чупи. Он, конечно, бесился там. Вы не представляете, там был такой момент, какой Чупи ревнундель просто. Саша пошел погладить песиков, а Чупи увидел, подбежал подбежал к Саше, пихнул его вот так 2 лапами об спину, и типа, ты чё? Я твой любимый собака! Ты чё обращаешь внимание на других собак? И потом очень как-то злился на собак, что, может, мы к ним подходим, обращаем на них внимание, и он становился вот так на 2 лапы и пугал их, и прям вот как будто, ну, это пугающие такие движения делал. Ну, он так Да. обычно просто играет, но может и у него и ревность Ну вызывает. да, ревность. И он вот не хотел, чтобы кто-то к нам вообще, хоть какая-то собака подходила. А собаки такие Да, добродушные. такие Ну. милашки. Но они все уже такие Да. взрослые. Ну, Чупи еще плюс он хочет играться. Не то, что он там злой какой-то. Да. Он просто играться А те хочет. такие спокойные, Ну, и размеренные. плюс он ревнундель. Ну, это вообще... Это вообще какой-то, я не знаю, собака не может быть один. Просто ever, как говорят в интернете. Он вообще не собирается быть один. Никогда. Он... даже вот если Саша куда-то уйдет, а я остаюсь с ним, он может не есть. То есть он не может, а он не ест, не пьет, ничего не хочет делать. Он только стоит и ждет, когда Саша выйдет. Ну, это ненормально, мне кажется, уже слишком. Короче, наш план следующий — это выучить Чупи, чтобы он был как-то более самостоятельный, Да, что это- ли. Ну, Очень важный шаг. да. Что еще было интересно, это как мы добирались. Ну да. Одно дело, мы доехали до Торуня, там погуляли, потом еще на одном поезде. Мгм. Мы приехали в Александров-Куявске. Это ближайший город
деревне Магды. Там у нас был план зайти в магазин. И, в принципе, в том городе даже снимать нечего, он такой депрессивненький. да. Ну, просто такой обычный, Ну, очень ничего там маленький, интересного. да. Там пару фоток мы сделали, но реально даже снимать нечего было. Вот мы зашли в магазин, и у нас был план поехать потом на автобусе, но там... Там долго его ждать, там еще Да, такой у перерыв нас еще был. час был до этого автобуса, плюс мы уже отошли далеко. И Магда такая говорит, тут, в принципе, Полпути 20 мы минут прошли. до дома. Да. Мы такие, ну, в принципе, у нас еще там 40 минут, наверное, или больше до Мгм. автобуса, плюс до него дойти, а потом еще от автобуса до дома Да. надо идти. Мы такие, да, конечно, пойдем. Ну, мы шли, там уже и поля начались, уже дороги нету, а Магда все время с чемоданом на колесиках была. Да, Ну, да, с я пустым, была. правда, Мгм. почти, но все же. И это было сложно, и вот Нет, мы и идем, прикол, она да. говорит, о, все, вот тут отсюда уже 10 минут остается. Мы такие, о, прикольно. Да. А я еще до этого смотрю по карте. Ну, она мне сказала название деревни, но говорит, ну мы не в самой этой деревне живем, Да. а там где-то вот там... Чуть подальше. Да, я такой, ну, до деревни час. А мы точно за 20 минут дойдем? Она, да, я тут ходила 100 раз. И так, когда говорила, Ну да, да, мы так- раза 4. А потом, по о, 10 все, минут. отсюда 10 минут осталось, и отсюда 10 минут. И в итоге мы час и шли. Это было очень Через смешно. Да. кукурузу, через поля. Да, но это было классно, потому что мы шли, общались. В принципе, время быстро прошло. Вообще, и вот самые первые такие мои впечатления, когда мы подошли к дому, Магдин родители так вышли, так сразу приняли нас, да, вообще было. Это вот реально как будто мы приехали к себе домой. Вот. Также нас бы встретили родители наши, вот так вот стали обнимать нас. Да. Вообще Ну, было очень тепло, так классно. Первый день, в Да. субботу, мы вот с родителями знакомились, Да. так сказать. Потом приезжали Магдин сестры, Да, во братья. второе, ну, воскресенье уже почти со всеми братьями и сестрами перезнакомились. Все классные, ну, такие очень Ну да. приятные. А у старшего брата даже есть жена из Беларуси. Да, Виктория. Было прикольно пообщаться. Да. Очень. Еще самое интересное, что они живут в она Беларуси, родом из там, соседнего города. из соседнего города, где Саша тоже. Вообще так прикольно было. Вообще и семья тоже такая добродушная. Вот, я не знаю, мне было очень приятно, неожиданно, я очень боялась, переживала. Ну, потому что, блин, любой человек бы, наверное, Ну, переживал, конечно. да. Да, Но да, зато- было супер. Да, классные люди, Да. практика польского. вот это- Вообще, мы потом полдня еще на польском разговаривали, потому что не могли перейти. Во-первых, мы не могли, когда Магда, мы не могли говорить на русском, потому что, ну, это было бы странно. Магда могла подумать, что мы там какую-то фигню говорим. Она иногда шутит, что если мы что-то там говорим на русском, то она сразу говорит что-то про меня плохое. Хотя, Ну, это да. шутки, да. Самый классный человек. Не, Магда вообще замечательная очень. Такая, она тоже такая веселая, простая. Но, во-первых, она не хочет сниматься, ребят. Это минус. Это минус. Но это нормально, соблюдаем чужие границы, не будем. Ну, она есть немножко в другом видео, но если она не хочет, то и заставлять мы ее никогда не будем. В любом случае, классно, что мы Ну, комфорт познакомились. Да. человеческий всегда Даже важнее, чем Прикол в какие-то- чем еще? Мы забыли сказать, что она будет с нашим Чупи сидеть. Мы едем в Индраджеландию, У нас начинается Да. отпуск. у нас отпуск начинается, и Магда будет с Чупи. Это вообще эксперимент будет, не знаю. Он, в принципе, Чупи уже привык к Магде. Да, он очень ее Да. тоже полюбил. Да, он и на руки ходит, и вообще, и когда Магда там приходит, она видит, он сразу прыгает от удовольствия. Магда пришла, у меня хвостик, и Тётя я не Магда, могу тётя Магда. остановиться. Ну, вот вообще так, тоже так ее любит. И надеюсь, что все будет хорошо. Смешно она его еще называет. Чупироделка. Чупироделка. Кличек у него уже, наверное, десятка Как два. его так не называют? Чупироделка, Чупикс, Чупимен. Это мы у него. Как мы еще его называем? Чупсик, Чуперидзе. Чуперидзе, Чупего. Это в комментариях, когда пишут на польском Чупего, тоже смешно, мы его тоже так называем. Ну, как-то. Ну, и там еще Очень. много. Писюган. Ну, уже почти нет. Ну, уже не, он даже не писюлькает, это пошло еще. Это с первой Ну. недели. Это Сашка его так назвал, писюгана. О, ребятки, ну все, мы
Мы сейчас собираемся его постричь, ну, точнее, отвезти к грумеру. Поэтому сейчас еще Он такой покажем по-быстрому, волосатый. какой он уже заросший. Ну, мы давно планировали его постричь, но из-за болезни мы перенесли запись. И вот уже больше 2 недель прошло с момента той записи. Короче, он зарос конкретно, ему жарко, ему плохо, Очень. поэтому пора. Еще, последнее скажу, учим сейчас Чупи команду рядом. И что мы заметили? За кусочек вкусняшки и за клик он выучивает все, ну, в день, ну, за 2, ну, вот 2-3 подхода. 2-3 подхода. Он уже все знает, а если ты еще даешь его любимую вкусняшку, ребята, он это будет исполнять даже не прося. Да, мы уже изначально. Мы уже сам. это знаем, что за кусочек курочки он будет это делать, даже не нужно говорить эту команду, он уже, я вот смотри, я уже делаю, давай мне быстрее этот кусочек, давай. Ладно, все, сейчас покажем, как он зарос, и пойдем, да? Да. К грумеру. Кстати, у нас очень хороший грумер, девушка. Она берет маленьких собачек, и они выходят И возвращает возвращают больших, да. Ну, я имею в виду, что она берет только реально маленьких, она не берет больших собак. Ты знал это? Нет. Нет, ну поэтому я так сказала. Она берет только вот таких вот малышей. И посмотрим. Обычно там за 2,5 часа, ну мы один раз только были, за 2,5 часа они справлялись. Посмотрим, как будет. У нас в планах погулять, походить, пока Чупираделка будет у нее. Все, ребята, поехали дальше в видео. Ой, какой чупсик лохматый. Хвостик. О, Чупи, молодец. ну, шерсть уже не такая детская, как раньше была, когда он был медведем. Просто такой Сейчас печальный просто день. лохмаешь. Лапку дай. Молодец. Дай лапку. А будет сарделькой лапку. худой. Молодец. Как тогда. Мохнатая попка. Все, Чупи, прощаемся в таком С твоими виде. волосами. Глаз не видно, ничего не видно. Чупи. О. Пока-пока, волосы. Но мы уже в пути, вот так, как всегда, Чупи в торбе. Ну, в этот Такой- раз в торбе. Чупи, где глаза? Где глаза? Идем немножко такой дождик. Вообще мы идем, и смотрите, как красиво, все так зелено, так приятно идти по дороге. И увидели одно из охраняемых деревьев. Оно такое огромное, просто высоченное. Прикинь, сколько ему лет. Ты даже не представляешь, Да. наверное. Но он, наверное, видел еще вот этих дам в платьях. И вот В эти, широких которые таких. жили на тех виллах. И те, которые ездили на старых трамваях. Еще, ребята, прошу обратить внимание, что тут растет очень много алычи, никому не нужной. И она, бедная, вот там вот валяется. Но ее очень много. Я так понимаю, что ее собирать никто не будет. И она будет просто так гнить. К сожалению, но очень много. Но, и еще, пожалуйста, представьте, что я веду экскурсию. Поверните, пожалуйста, голову направо и обратите внимание на вот это красивое здание. Вы не поверите, но это медицинский такой какой-то центр. Я всегда тут часто вижу много машин, много людей, но здание вот тебе нравится? Да, Очень прикольное. башенки такие. Но такое стильненькое. Ну и хотим еще по дороге. Кстати, эта дорога, как я иду на работу и наблюдаю вот эти красивые виды, алычу, собственно говоря, и все остальное. И хочу показать виллу. Тоже очень красиво. Короче, я вам сейчас покажу, вы сами оцените. Насколько нам известно, что этот дом был прислуги. Тоже он такой очень прикольный. Я обожаю наблюдать старые дома. А вот сама вилла. Мы как-то ее снимали давным-давно во влоге, но почему бы не показать еще раз? Там офигенная лестница. Блин, ну просто супер. Чупега в шоке. Ну, Красота. как будто немножко реставрируют, но еще Ну, там в процессе, да, еще. загорожено. Да. Так что все, идем, а то мы опоздаем. Ребят, нам еще 30 минут тёпать. Пришли в салон. Даже Чупегу. Будем его стричь. Отдали Чупи
и вышли. Заговорились так. Ну, у нас очень хороший грумер. Если кто в Лоде и нужны контакты, реально пишите, потому что она супер. Ну, если у вас маленькая собака, то есть Ну как да, наш там Чупи. Йорк, Да, да, да. какие-то там, ну такие маленькие. Мини-версии. Да, маленькие, средние, тоже Да. средние тоже. У нее так уютно, свой такой маленький Новый. кабинетик новый, да. Супер. Если нужно, ну, не оставлю контакт, а вы мне напишите, я вам дам, но нет проблем. Кто в Лоде живет? Ну и тут идем мимо, смотрите, какой костел необычный увидели. Это святых апостолов Петра и Павла. Святых апостолов Но он Петра и просто Павла. такой вот. Он очень необычный. Не классический. Очень. Идем дальше. Главное, ну или не главное. Ну да, вот там вход. А мы идем погулять. У нас есть где-то 2,5 часа, нам сказали. Дай бог, Чупи будет себя вести хорошо. Ну, Я думаю, он не любит. Он справится. Конечно, он хороший парень. Идем тут еще мимо и случайно заметили напротив, наверное, магазин либо офис фирмы Vorwerk. Это производитель термомикса. То есть того самого конкурента, которого мы купили дешевле, наш Lidl Mix, вполне себе хорошо справляется. Ну, наверное, если бы у нас была возможность попробовать термомикс, мы бы попробовали, а так пользуемся с удовольствием своим месье. Кто это у нас такой стриженный? Чупи! Молодец. Ой, глаза какие отчетливые, какие лапки элегантные. Лапки такие элегантные, да. А смотрите, как сидит странно теперь. Выглядит такой худой, капец. Что ты еще вот только что соленое. Красавчик.